станции метро Гагарина сейчас аварию проехал. Машин, наверное, 5. Аж одного на обочине действительно выкинул. Надо взаимно сейчас вежливым быть, потому что как бы нельзя так летать, подрезать. Дорога не простит этого. Ну, что-то как будто это зима не отступала. 1620 участков, 3445 основных мест жительства. Еще 175 местных пребывания граждан, 11 средств изоляторов, 17 залов, расположены в больницах и учреждениях соцзащиты. Один избирательный участок господарственной школы. Мука и голосование впервые началось на 2 часа раньше, в 6 утра, для удобства пассажиров и при этом 1557 диапазон K.
марта 2018 года. День главного выбора страны. День, который решает судьбу России. День, который определяет наше будущее. Выборы президента Российской Федерации. День, когда важен каждый голос. Диапазон K. Радиостанция Вести ФМ и Российский футбольный союз приглашают вас на футбольный матч весны на главном стадионе страны. Пятница, 23 марта, в 7 часов вечера на арене Лужники встретятся национальные сборные России и Бразилии. Новости футбола в области билетной программы на сайте vfs.ru. Россия, Бразилия, Корея, за наших. В Москве 8:34 всероссийские регионы за исключением Калининградской области приступили к голосованию на роль президента России. Избирательные участки уже получают в столице. Голосование на роль президента России началось ночью. Это в воскресенье на 1620 избирательных участках. Первым начали собирать избирательные участки в Чукотском большое стремление организовать гражданский доступ к России, который начинает на территории Китая. Россия Денисов. Глава избирательной комиссии в Пекине Земле провели с 1 января голосование на России. Голосование на избирательном участке при службе посольства в Пекине началось в 8 местного времени. Всего в Пекине предоставлено 2430 бюллетеней. На территории Кремля избирательного участка России Георгий Шанхай и Шэньяне. Между тем избирательный участок был президент России Алексей Няня. Об этом сообщает российское посольство КНР на своей странице в Фейсбуке. Из Пекина передает Анастасия Саковская.